третий день погодка отлично класс офигенно вот это красота вторая дверь сказали будет самая жесткая. а снег не тает хоть и жарко покорить вот эту горочку так, там бежит. Бежит. Ну где-то треть пути до вершины уже преодолена. Да, нам очень повезло, что тут снизу как потому что именно для этого восхождения у нас кошки с тобой. И по снегу было бы вообще круто блин. Если вы думаете, вот это офигенный вид. Нет. Офигенный вид вот этот. В этом домик нам надо. Как-то трохи стрёмно по краюшку обрыва, но это наш путь. А мы легких людей не Девчата лизут, плачут, а вы лизут. Выступы, бачишь, все? Не, все, возле левой ноги выше, да. Ну все, по нему лезь. Три отважные путешественницы. Да. Главное не живописно не кувыркнуться отсюда. А каких это формы на слабаков похож? не. Вот такие прикольные колючки шипы на ноги. Вик, держи дистанцию. Самый вкусный суп. Який який фільм? Документальний. Документальний. З переляканого очима. хоробрих хоробруй попідкурюють в театри. Так. Так і назву. Там реально жесткач. Так, так, так. і є. Та що тут такі годинки посмотри. Да, он. Так, по цьому так. жолобу ми спустили. наша вчерашняя тропа, которая могла сократить группу вдвое. Капец Иванович, один ледничок, другой ледничок. А там мы вообще с кошками шли. А ось оце, де ми з кошками йшли. Вон даже видно протоптана тропинка. І оцей самый прикольний ледничок, де ми в грязюті сиді третя, а Я був четвертий. затылок 5 озер. Группа майже в сборе. Рушаємо. Почався новый цікавий день. Что на нас чекає, никто не знает. Поехали. А теперь вплавь на тот берег. Не, просто. Фух. Да, так, не так низько, а снігу все одно так много. Сьом сьомо. Сьогодні не канає, сьогодні дича нема. Не, не передбачається опадів. Далі. Опадів не передбачається. Опади там, ідуть зіняти. Ми тікаємо від. Це попереду черепашка віка. Позаду черепашка Настя. Команда виживших з чотирьох чоловік. И меня винстяк, где спускались. Целый день смотрим на него сегодня, на тот спуск. И не верится, что это было возможно. Алея как гарно, капец. Спускаємося до морського ока легендарного озера Польщі. Да, так бывает. Идешь целый день, ясненькая погода. А потом, хоп, она, и на тебе. С пришла вот такая тучка гарна. А вот этот бурелом впоследствии одной из лавин, которые тут бывают частенько. Мы дошли. Погнали, веди нас. Именно Карпатька, народная хатинка, полностью деревянная. Все. А мы на рысе дивились. Классно тут. наше новое лежбище для тюленей обживаемся ой как же добро Ох. какая красота А что они как на картинке? Как на картинке, только... Ну, сейчас солнце не так светит. Як идет черный став, куда мы идем? Черный став. За мною морское око, а идем ты черный став под рисом. И вон водопад. Это водопад, который соединяет два озера. Черный под рисами и морское око. И питает, собственно, морское око. Люди... Куда мы идем? черный став. Кто? Черный? Чор, там, став? Погнали. Загипшим. Ми дійшли до чорного става. Ура! За моєю спиною почало підйома на рисі. О! Наші люди! Але ж гарно! Лена, тобі подобається! Але ж гарно! А то, что там сказали, что то на рисе. Вы когда-нибудь пили воду из речки? А тут это можно. Офигеть. Масло. Такое интересное черное озеро. Может оно потому и черное? Нужно немножко подготовиться. Завтра мы офигенно интересный экстремальный день будет. По горным рекам спускаться будем на каях.